На одном из последних матчей представители АБСЕ, наблюдатели, попросили меня о контакте с ультрасами. Они пошли в сектор к ультрасам. И в Европейском Союзе в отчете мы увидим то, что ультрасы это не радикально настроенные люди, а это патриоты Украины, которые готовы, не жалея себя, стать на защиту людей, что очень важно. То есть их так называемый радикализм – это возможность ответной реакции для провокаторов и негодяев, которые хотят дестабилизировать ситуацию. поэтому я подчеркну, что ультрас это абсолютно позитивное движение. я с ними постоянно общаюсь. они независимые, они не, не были и не будут зависимы от кого-то в принятии решений. но это люди с которыми можно договориться на предмет того чтобы они придерживались и преследовали э, принципы справедливости и э, в первую очередь они защищают людей. И они главное, они не будут терпеть несправедливость, которая да. была по отношению они большие, молодцы, к ним, по отношению поддержки. к ним при пустых да. трибунах играть последние туры и финальный матч э, Кубка страны. Это была вопиющая несправедливость. Я на этом месте перед матчем за день вы знаете об этом говорил громко, и они э, не то что меня услышали, они сами. Я знал, что они пойдут и будут отстаивать свои права. Я им за это очень благодарен. Игорь Михайлович, может быть, пока ультрас снова не пришли под здание Федерации футбола Украины, стоит созвать неочередной очередной конгресс Нет, ФФУ? Я на, смотрите, я на ультрас не влияю и на конгрессы не влияю. Я могу вам сказать, они своими действиями сделают так, что их вынесет вынесет не только ультрас, их вынесет футбольное общество. Это я вам сказал. Я на ультрас не влияю. Ультрас это самостоятельные люди, которые вот они. Я им очень благодарен. Я сказал, что если бы они этого прекрасного финала не было, но он Финал был со слезами все равно на глазах. Согласитесь, если трибуны на матче Динамо Киев Шахтер не заполнены, я себе порой задаю вопрос: для чего заниматься футболом? Тратить такие огромные суммы. Так может быть раздать эти суммы в институты, в школы, детям, строить спортивные площадки, чтобы развивались наши детки, а не тратить на профессиональный футбол. Если этот футбол никому не нужен, у меня возникает порой вопрос, а сам себе его задаю.